А дома практика. Поехали, Больше, друзья. я имею в виду. Нам-то больше. Поздравляем с днем рождения. С маленьким юбилеем, Да, с маленький годовщиной. юбилей, годовщиной. Такой замечательный живой Открытие. дом, да, апельсин. Здесь безумно интересно, безумно душевно, тепло, по-домашнему, очень глубокие практики здесь проходят. Настолько здесь замечательно, что всем-всем-всем сюда. Очень интересно. Вот я был в первый раз. На самом деле открыл для себя много нового, познавательного. Не надо бояться. Вот. В себе ничего страшного нет, только хорошее. И спасибо большое, конечно, организаторам Лере и Игорь. Лере и Игорю. Процветание, вообще прям развитие, прям вот самого-самого, вот, что может быть, и вообще прям всего самого хорошего. Спасибо. Спасибо.